в которой провожают люди, кошки и семья. Простите, не успели мы оставить свои имена, но знаете, мы вернемся на планету Земля. Как много разных комнат на нашем корабле, он будет следовать маршруту еще пару лет. И когда мы наконец достигнем своей цели, уверена, что смогу оценить все это в полной мере. Три мрачные птицы, летящие в бездну, не видят чудеснее поступка, чем их. Забив на амбиции, пикируют с песней, ты так интересней, мы стали одни. Скоро наступит зима, выпадет снег. Надеюсь, будут холода, не то что этот год. Сплошные ливни, но о них не будем. У нас есть повод для других нелегких раздумий. Какие-то странные огни мерцают по бокам ракет, и те огоньки взлетают и теряются где-то. Но скоро будет неудобно за ними следить. Мы гасим гравитацию, и так привычнее жить. Три мрачные птицы, летящие в бездну, не видят чудес. Мы с вами летали в космос, растили детей, строили новые города и писали книги. Но так уж устроен человек, что чего бы он не достиг сегодня, завтра ему будет уже мало. Юрий Гагарин, 1961 год.